Всем привет! Вы попали на мой канал Рита Кэт, и сегодня мы будем играть в Clash of Clans. Я там на 4 уровне, и если, удалится какой-нибудь кусочек, либо оборвется, когда вам не скажу, я уже на 5. Скоро у меня появится клан, и я могу добавлять подписчиков. Видите, сколько у меня много освоителей. Давайте посмотрим. Вот так. В магазине у меня... Вау. Да. Куда его поставить? Давайте этот флаг. Кстати, я переименую скоро мое название канала. Будет как Няшка Плей. Нет. Куда его поставить? Давайте вот это вот уберем. Вот это вот сюда поставим. Сейчас пока тут поставим. Этот факел уберем сюда, флаг вот сюда. Отлично, отлично. Давайте поставим факел вот туда вот. Он нам освещал, хотя тут все время день. Давайте клан. Так, давайте посмотрим профиль этого игрока. И посетим. И может быть, я потом, давайте мы будем оценивать. Вот, у него намного хорошая деревня, намного, потому что она только 10 уровня, и там больше вот этих вот игроков бегает. Я буду проверять. У него тут продвигается клан профиль. Серьезно, у этого нету клана или есть? Сейчас посмотрим. О, смотрите, какая у него деревня. Тут прям флажки, флажки. У него 4 прям собирателей. И король ходит. Прикольно. Так, тут еще у него эликсир, хранилище у него 4. Ой, и у него есть лодка. Прекрасно, прекрасно. Видите, он поехал на остров, смотрите, сейчас. Я уехал от острова, лодка. Мы садимся на нее и уезжаем вот сюда. Когда мы садимся в эту лодку, мы можем пройти на другой остров, где у него уже нормально. Давайте пойдем вот сюда. Тут давайте посмотрим, что у нас еще есть в магазине. Может быть, мы что-нибудь купим. Так, щит не надо. Так, войско. Ресурсы. У нас, по-моему, не хватает. Значит, давайте переставим 2 пушки в одно место. Я сегодня поставила, чтобы продвигалась. Давайте, этот камень мне мешает. Давайте вот золотое хранилище поставим вот сюда вот. Это вот сюда вот. А вот эти вот домики вот сюда. Хотя нет, давайте эти домики поставим вот сюда вот. Хранилище вот сюда вот, а эликсир поставим вот сюда. Все норм.
Давайте. Стоп. Что можно еще сделать тут? Кто-то спит? Стоп. Давайте посетим этого игрока. От 77 уровня. Ну, довольно хороший у него клан. У него 2045 наград. Либо просто 2000. Ну, довольно хороший у него клан. Лодка построена. Давайте мы съездим у него на остров. На остров даже, я бы сказала, лучше. Тут есть военный лагерь. 2